Просто соберись. Упорядочи мысли. Пусть текут последовательно. Кажется, так говорил Святослав Николаевич. Просто говорить вслух. Это должно успокоить. Святослав Николаевич нашел способ отправить меня в мое время. Я помню, как шагнула в пузырь, думая, что скоро окажусь дома. Но оказалась здесь. Это не мой дом. Не то место, которое я помню как дом. Ошибки в расчетах не могло быть. Конфигуратор работал, я сама видела. Я не должна была оказаться в этом. Что это вообще? Да за что? Я же просто хотела спасти свой дом. Остановить Гринчука, не дать ему погубить зону. И что в итоге? Застряла из-за этого в прошлом. Только-только у меня появился шанс вернуться домой. И снова пришлось спасать мир. Я отказалась? Нет, я делала то, что нужно. На кону были более важные вещи, чем мои желания. Но после всего этого я должна была попасть в свое время, к своим друзьям, в зону, к которой привыкла. Мы же все проверили, все рассчитали. А здесь... Здесь не зона, не изнанка. Я вообще не уверена, что у этого места есть хоть какое-то название. Черт, за что мне все это? Отставить панику, включить логику. Я должна была вернуться в свое время. Представим, что вернулась. Могут ли изменения в мире быть последствиями эффекта бабочки? Из-за того, что я наворотила в прошлом. Пользовалась помощью местных, показывала технологии, значительно опередившие время. Для пространственно-временного континуума это не могло пройти бесследно. И теперь в будущем, то есть в моем настоящем, все по-другому. Нет, не хочу даже думать о таком. Мир не мог измениться так сильно. Должны ведь были сохраниться знакомые образы. Думай. Что, если тот пузырь не подходил для перебросок с таким разрывом по времени? Или повреждения конфигуратора оказались сильнее, чем мы думали? Тогда он просто не должен был сработать. Искривление временного коридора? Неправильный расчет? Реакция на сферы на вмешательство? Но Святослав Николаевич должен был все предусмотреть. А что, если мост Эйнштейна-Роза на Трескуна еще не закрылся? Вдруг я могу попасть хотя бы обратно в прошлое? Пожалуйста, пусть это сработает. Надо только найти точку выхода. Я все еще в этом месте. На что я вообще надеялась? Что брешь во времени будет существовать вечно, чтобы я могла бегать туда-сюда, сколько вздумается? На такое был способен только кластер энергии ноосферы, который пришлось уничтожить из-за Гринчука. Все из-за него. У нас ведь были такие перспективы. Научный прорыв, уникальные исследования. И все накрылось из-за ученого с комплексом Бога, который решил, что имеет право переписывать историю. Узколобый болван с манией величия. Он мог разрушить жизни стольких людей, если бы мы его не остановили. Остановили, да. Теперь разрушилась только одна жизнь. Моя. Почему этим не мог заняться кто-то другой? Бегать в прошлом, застрять непонятно где. Зачем я вообще в это ввязалась? Могла бы быть сейчас дома и ни о чем не переживать. Никогда не прощу этого Гринчуку. Никогда! Я думала, что могу найти выход из любой ситуации. Любой. Наука, жизнь в зоне, физическая подготовка. Я всегда старалась быть лучшей. Из кожи вон лезла, чтобы доказать, что все могу. Радовалась как дура, когда попала в научную группу Гринчука. Думала, наши исследования изменят мир. Помогала разобраться с кластером. А он собрал ближайшее окружение из тех, кто прогибался под его безумные идеи. Среди них были мои друзья, и я не смогла их отговорить. Решила, что мне под силу остановить Гринчука в прошлом. Если бы не помощь новых друзей, я бы даже оборудование найти не успела. Узнала про сопряжение с ноосферой, и даже тут сама не справилась. Мои планы не срабатывают. Все вечно идет не так.
Зачем лезу куда не надо? Почему решила, что могу помочь миру, если я даже себе помочь не могу? Пора признать, что я просто неудачница, которая много о себе возомнила. Сегодня я нашла снеговиков. Точнее, здесь они выглядят совершенно по-другому, но это те самые жители изнанки. Так обидно, что я не могу с ними полноценно разговаривать. Только эмпатический обмен состояниями. Хотя наш диалог сейчас не отличается разнообразием. Мое бессилие и их сочувствие. Зато я, кажется, поняла, что они как бы существуют одновременно повсюду. И в зоне, и на изнанке, и здесь. А может, и еще в каких-то местах, о которых мы не знаем. Как бы я хотела иметь оборудование, чтобы исследовать этот феномен. Но чего нет, того нет. Зато через них можно передавать мои записи. Понятия не имею, куда они попадают. Остается только надеяться, что в хорошие руки. Я успокаиваю себя надеждой, что когда-нибудь записи могут дойти до Святослава Николаевича. Он бы точно нашел способ вытащить меня отсюда. Но я тоже не собираюсь сидеть сложа руки. Попробую больше узнать о снеговиках. Вдруг получится с их помощью вернуться в наш мир. Не знаю, сколько времени я провела рядом с жителями изнанки, оказавшись в этом мире. Время здесь ощущается иначе. Пыталась использовать ту электронику, которая была у меня с собой, но ее недостаточно, чтобы наладить полноценный контакт или исследовать природу их многомерности. Пыталась транслировать снеговикам просьбу о помощи, но в ответ ловила только их сочувствие. Мои сообщения они передают исправно. Не представляю, как. Но этого все равно недостаточно. Я все время пытаюсь придумать, как еще можно использовать изнаночников. Простите, ребята, я не это хотела сказать. Ваш возмущенный эмоциональный фон меня сбивает. Так вот, использовать это, конечно, неправильное слово, но суть та же. Меня трясет от мысли, что какой-то жалкий кусок пластика и кремния легко отправляется в наш мир, а я стою рядом и даже не чувствую, как дотянуться до выхода. Похоже, пора признать, что жители изнанки мне ничем не помогут. Так странно наблюдать, как меняются приоритеты. Еще недавно я переживала насчет конца света, и мне казалось, что нет ничего значимее, чем слияние ноосферы с материальным миром. Я обратилась к Святославу Николаевичу, чтобы вернуться домой, но вместо этого помогала ему спасти мир. И, черт возьми, да, мне это нравилось. Если занимаешься чем-то важным и нужным, то как будто живешь не зря. Так мне казалось, по крайней мере. Но какой в этом смысл, если я спасала мир, который больше никогда не увижу? Это звучит жутко эгоистично, я знаю, но я ведь могу хоть раз в жизни подумать о себе, а не о других. Зона живет обычной жизнью. Люди делят территории, ищут артефакты, дружат, убивают, пьют, смеются. И даже не подозревают, чего избежали. И не ценят того, что имеют. А я что угодно бы отдала, чтобы сейчас оказаться на их месте. Но понятия не имею, как это сделать. Сегодня вспоминала Большую Землю. После того, как кластер энергии ноосферы был уничтожен, я думала, что шанса вернуться в будущее больше нет. Поначалу с этим было непросто смириться, но потом стало проще. Я решила использовать этот шанс по максимуму. Посмотреть на прошлое, пожить обычной жизнью. Даже мечтала стать актрисой. Самое смешно. Актрисой, конечно, не стала, но на Большой Земле было столько интересного. Старые технологии в действии. Люди с другим менталитетом, обычаями. Я еще шутила про себя, что будто в другом мире оказалась. Знала бы я тогда, что значит по-настоящему оказаться в другом мире. Тут страшно, опасно, страшно и одиноко. Почему мне не сиделось в прошлом? Если бы я не искала способ вернуться, если бы не вышла на Святослава Николаевича, у меня была бы нормальная жизнь. Не такая,
как мне хотелось, но нормальное. Может, пора уже перестать пытаться изменить что-то к лучшему. Я всегда делаю только хуже. Одиночество хуже всего. Человек — социальное существо, это всем известно, но я никогда не задумывалась, насколько важны люди лично для меня. В моем времени рядом всегда были друзья, знакомые, коллеги. Отправляясь в прошлое, я была готова, что придется действовать в одиночку. Но так сложилось, что я встретила по-настоящему прекрасных людей, которые были готовы мне помочь, не считаясь с рисками. И сейчас мне их не хватает. Марженко с его смешной манерой разговаривать и неизменным позитивом. Его ведь ранили, пока я спасала ретранслятор. Было ужасно стыдно. Он только шутил, что моя миссия важнее. Святослав Николаевич, знаниями которого я восхищалась. Высокий, загадочное существо с изнанки. Как мне не хватает его анекдотов. Он мог развеселить кого угодно, когда излагал их с важным и серьезным видом. И еще кое-кто. Не хочу говорить о нем в записи. Это слишком личное. Знали бы вы, как вы нужны мне сейчас. Пора признать простой факт. Сейчас у меня нет ничего, что помогло бы вернуться домой или обратно в зону прошлого. С собой только элементарная техника, почти никаких запасов пищи и нулевые знания о мире, в котором я оказалась. Если я продолжу сидеть возле снеговиков, жалеть себя и отправлять сообщения, шансов на возвращение хоть куда-нибудь у меня не прибавится. Этот мир суровый и страшный, но придется смириться с тем, что я здесь надолго. И, возможно, проведу тут остаток жизни. Придется научиться приспосабливаться и выживать. Получилось в зоне, получится и тут. Не знаю, смогу ли я отправлять новые записи, но на всякий случай, знаете, я не сдалась. Перестала надеяться на чудо, искать легкий выход, ждать чьей-то помощи, но не сдалась. Я могу рассчитывать только на себя. И обязательно найду способ отсюда выбраться. Способ вернуться домой. Но что есть мой дом сейчас?